Добрый вечер, мои дорогие слушатели. Продолжаем концерт, посвященный моей Людмиле. Для вас впервые прозвучит авторский стих «Людмила Муза там» Владимир Васильев. Космос молчит там, тишина, звезда лишь ярко горит, то Муза, верю, только она все слушает, не спит. Людмила Муза там, в раю, стихи и песни с нами, я их читаю и пою, любовь двоих, Бог с нами. И здесь, и там проходит жизнь, осталась нам такая жизнь, а у любви то время миг, как без любви, понял я вмиг. Поэзия, мелодия до слез, хоть души, но пока не рядом, не жаль утраты горьких слез, любовь не покидает дом. Осталось слушать и мечтать, петь, сочинять, не спать, читать, с улыбкой время наше помнить, любить тебя и дальше жить. Благодарю вас.